Драгоценная экскурсия для губернатора Лев Кузнецов сегодня посетил Красноярский завод цветных металлов. Наш корреспондент Олеся Рожкова тоже побывала на режимном объекте и знает, какие задачи стоят перед заводом и почему серебро бывает неподъемным. Все, в точку, да, там, 29. Все равны, как на подбор. Слиток серебра весит в среднем от 28 до 32 килограммов. Губернатор Лев Кузнецов внимательно изучает весь процесс. Главе края показывает, как благородный металл из жидкого состояния переходит в твердый. И как затем наносится маркировка. Губернатор успевает и производственный процесс посмотреть, и рабочих выслушать. На очереди цех плавильный. Находиться здесь долго, без специальной экипировки просто невозможно. Температура держится выше 40 градусов. В печи и вовсе больше тысячи. Но только так можно получить то, что потом ярко будет блестеть на ушах или на пальцах. Красцвет Мед крупнейшее предприятие в России такого рода. Ведь здесь афинируется, то есть очищается от примесей, 95% российской платины, 50% золота, почти 100% палладия и других металлов. Мы считаем, что мы единственное в мире предприятие, которое выпускает в промышленных масштабах все 8 драгоценных металлов, включая 6 платиноидов. Да. По сравнению с прошлым годом, чистая прибыль завода выросла в 7 раз. Общие суммы исчисляются миллиардами. Это самые высокие показатели за последние 70 лет. А значит, ни о каком кризисе на предприятии речи быть не может. Предприятие занимает сегодня Лидирующие, скажем так, передовые позиции, особенно по палладию, да и платине, да, финажу, то есть аналогов нету, но и по золоту, обработки по всему, все равно конкуренция большая, требуется повышение производительности, совершенство новых технологий. Сегодня это ключевая задача, которую я ставлю перед руководством и в целом перед всем предприятием. И чтобы удержать эти позиции и выполнить задачу, поставленную губернатором, завод реализует масштабный проект модернизации. А это и строительство новых помещений и приобретение нового оборудования. Срок реализации до 2017 года. Самый последний, самый новый – это проект, связанный с запуском печи. Это печь дуговая, печь, предназначенная для плавки дугоплавких материалов. Это в первую очередь автомобильные нейтрализаторы и катализаторы нефтехимии. К тому же приходится расширять и линейку товаров. Наряду с золотом, платиной и ювелирными украшениями красвитмет выпускает катализаторные сетки, так необходимые в химической промышленности, стекловолокно и особую посуду. В перспективе проект по организации производства электрических контактов нового поколения. Благодарим. Хорошо поработал, здорово отпраздновал. Завтра металлурги отмечают свой профессиональный праздник. Самых лучших работников лично поздравил губернатор и вручил им благодарственные письма. Алиса Рожкова, Глеб Савицкий, 7 канал ⁇ Новости 24 ⁇